1-2 октября были соревнования в Харькове, они проходят ежегодно уже на протяжении 16 лет. Называется Break Kids. Вот за 16 лет первый раз сборная команда Чернигова, детей до 15 лет попала на эти соревнования. То есть мы прошли процедуру голосования и наш город представлялся детьми. До 15 лет и была еще одна команда, которая старшая команда. Они тоже представляли, Наши города Чернигов. Зарекомендовано было 16 команд, 16 городов. В этом соревновании были ну, все всей украины города то есть киев самые сильные были киев белая церковь харьков полтава то есть такие самые самые сильные мы тоже самое попали туда и в первый день были отборочные туры мы прошли все отборочные туры прошли все как бы сказать, задания, которые были выданы, было, в этом году было сделано интересно тем, что было разделено на номинации. Надельно делили брейкданс на топ рок на футворк, на power и мы зарабатывали баллы. И в итоге мы заняли итоговое четвертое место. Тем самым команда детей и команда старших переш... прошли в финальные битвы, в финальные соревнования на следующий день. И соревновались там, вот, ну, за первое место... Нам было тяжело соревноваться, поскольку мы только год вот существуем. И 12 нас это достижения, достижение. четвертое место на таком соревновании. Есть в планах создать брейкданс лигу в городе Чернигове. Суть такова. Чернигов, Черниговская область объединяется все, кто занимается брейкдансом, в лигу. И тем самым делятся на 8 команд. И проходят осенние соревнования, осенние джемы, весенние, зимние, летние. То есть каждая идет сетка, как мы были в Харькове, разделяются на разные подразделения футбол, топ про комплект и зараб... Ну, нарабатывает нарабатывают То есть таким самым мы пытаемся развивать и ну, двигаться к лучшему вперед, собственно говоря. И тем самым детей завлекать в брейкданс. Поскольку у нас в Чернигове это ну, очень сложно и очень глухо, можно так сказать. Зарядился позитивом и Зар... получил очень много опыта. Мне понравилось были судьи, как они все рассчитывали. Мне очень понравилось, как мы все поплавали там. Очень, были всегда очень красивые сцены, и там очень классно было выступать. Очень понравилось, классно. Там много было бибоя с разных э, мест с Украины, со всей Украины. Э, там понравилось мне очень про категория, там много бибоев очень классный уровень показывал, крутил классный повермул, э, очень пози позити позитивом меня зародил, э, узнал много, много нового и вообще понравилось.